Доброго времени суток, дорогие друзья. Сейчас хотелось бы такой один маленький момент поднять. Сейчас, слава богу, летом больных мало, ну, почти нет. Приходят в основном на прием за справками, за прививками. И смотрите, значит, бывает такой момент, когда приходит ко мне, значит, мама с ребенком и говорит: послушайте нас, пожалуйста, мой ребенок подкашливает. Вот именно в такой формулировке, да? 99% случаев ребенок здоров. То есть, что я вам хочу немножечко посоветовать, дорогие мамы. Смотрите, значит, если вы замечаете что-то, вот подобный симптом, и, ну, сложно понять, надо что-то делать, не надо, идти к врачу или не идти, продолжить наблюдение. Давайте так, я вам предлагаю такой маленький алгоритм. Значит, если вы определяете этот симптом как подкашливает, то, скорее всего, вообще ничего делать не надо. А если вы определяете симптом как кашель, то есть ребенок кашляет, не подкашливает, а кашляет, это разные вещи, тогда, безусловно, к врачу. Я много раз говорил, продолжаю об этом говорить, продолжаю повторять. Такой симптом, как кашель, всегда нужно слушать. Всегда нужно идти к врачу. Самостоятельно его вылечить невозможно, чаще всего, без медицинского образования, без фонендоскопа. Тем более вылечить по WhatsApp, по соцсетям невозможно по мессенджерам вылечить кашель и вообще помочь таким симптомам. Очень необычный, многогранный симптом. Очень много болезней за ним может скрываться, очень много состояний. И очень много разных алгоритмов лечения этого симптома. Вот. Но очень часто, особенно тогда, когда нет сезона ОРВИ, когда по сути нет больных, очень-очень редко, очень мало больных. И вот это вот ребенок подкашливает, ну вот просто по факту, вот честно, по факту, 99% ребенок здоров. 99 случаев. Когда 99% случаев, когда приходит мама или вызывает даже на дом и говорит, что ребенок подкашливает, послушайте нас, пожалуйста. Это почти всегда здоровый ребенок. Ну или, может быть, чуть-чуть вот он борется с инфекцией, но лечение симптом подкашливает не требует. Если вы определяете этот симптом как кашель, это совсем другой разговор. Это другое, да, это надо лечить, надо слушать и так далее. Вот. Постарайтесь, пожалуйста, по возможности разделить подкашливание и кашель. Это абсолютно разные симптомы. Вот. Так-то вот. Всего хорошего, будьте здоровы, ваш участковый педиатр.